Когда могучая зима, как бодрый вождь ведет сама на нас косматые дружины своих морозов и снегов, навстречу ей трещат камины, и весел зимний жар перов. Царица грозная чума теперь идет на нас сама, и льстится жатвою богатой, и к нам в окошко день и ночь стучит могильную лопатой. Что делать нам и чем помочь? Как от проказницы зимы запремся также от чумы, зажжем огни, нальем бокалы, утопим весело умы, заварив пиры да балы, ославим царствие чумы. Есть упоение в бою, и бездны мрачной на краю, и в разъяренном океане средь грозных волн и бурной тьмы, в аравийском урагане и в дуновении чумы. Все, что гибелью грозит для сердца смертного, таит неизъяснимое наслаждение. Бессмертие может быть залог, и счастлив тот, кто средь волнений их обретать и ведать мог. Итак, хвала тебе, чума, нам не страшна могила тьма, нас не смутит твое призвание, бокалы пением дружно мы и девы розы пьем дыхание, быть может, полное чумы.